Вы заболели и у вас появился кашель. Когда нужно обязательно обратиться к врачу? Если кашель не уменьшается по интенсивности. Если кашель длится более 8 недель. Если кашель возник впервые у курильщика в возрасте 45 лет и старше, либо изменился характер кашля. Если кашель возник у пациента в возрасте от 50 до 80 лет, который курит не менее 20 пачек лет. Если появились одышка, боль в грудной клетке, изменение тембра голоса, нарушение глотания, кровохарканье, увеличилась масса тела, появились отеки, рецидивирующие пневмонии, изменения на рентгенограмме, во всех этих случаях нужно обязательно обратиться к врачу.